Джина! Сили! Джина! Баста! Эй! На кого гавкаем? На кого? На кого гавкаем, мелкие мои козявки? Кушать пойдем? Пойдем, конечно. Конечно, пойдем. Но сперва, собственно говоря, должна покушать мама, а потом собаки. В общем, я приготовила завтрак. Видите, как все горяченькое. И надо это быстрее скушать. В общем, здесь у меня овсяная каша. Я варю овсяную кашу без сахара и без соли. Но чтобы ее возможно было есть, я ее варю с горьким шоколадом. То есть я добавляю буквально 3 вот такие вот дольки горького шоколада. Варю я, как правило, большую часть вода и чуть-чуть я добавляю молока. Вот, то есть это вот она моя овсянка. Кофе, йогурт клубничный с чиа и вином для меня, и из киви я замариновала для своего. Так что вот такой вот завтрак, а потом тренировать ягодицы. Юху! В общем, сошли во второногу. Хочу померить на свою беременную пузо подобный фасон. Правда, XL мне точно будет великоват, но меньше не было. Просто мне даже интересно. И понравился мне свитер. И понравился мне вот такой свитер голубенький, хлопковый. Это единственное, что более-менее такой натуральный я здесь нашла. В общем, я хочу вот такие фасоны померить. Здесь трикотажная юбка. В общем, посмотрим на мою пузико. В общем, сейчас мы будем мерить. Да, вот так вот мы выглядим. Видео из пакета. В общем, платье 4 евро, юбка 3 со скидкой
Взяла я это серое платье и взяла я эту юбку черную. Юбку хорошо под рубашки, платье в принципе неплохо сидит, длинненькое, не просвечивает, нейтральный цвет на вырос, на живот, на самый раз. В общем, мини-шоппинг. В общем, приехали мы в Трапани, в префектуру, легализовать нашу нулосту. Потом расскажу. Мы сейчас пойдем гулять, там центр. Очень красивый, обалденная набережная, по которой бегать очень клево. Именно в этом городе мы познакомились и моим гулять. В общем, классно. Сегодня прям весна-весна, прям обалденно. Эх, клево. Что, всем еще раз огромный привет. Я, наверное, буду заканчивать влог, который я начала еще вчера. В общем, это платье, которое я купила в тройной размера XL. И я, оказывается, такая толстая, боже мой. В общем, ну я на самом деле не печалюсь. У меня, да, мне как-то более-менее поправилась верхняя часть тела. Несмотря на то, что, в принципе, я от природы в этой части довольно такая широкая женщина. Спасибо папе за мои широкие плечи и широкую грудную клетку. То есть даже остиновские рубашки, либо оджи, какие-нибудь белые рубашки для работы недорогие. Я всегда брала L и желательно XL, чтобы застегнулась пуговица, а тут у меня все было свободно. Вот, так что, в принципе, я довольна качеством. За 4 евро не жалко. Отношу до конца беременности, потом пущу на тряпки. Я люблю это делать со шмотками, когда они мне надоедают, потому что в Москве я могла их продать, например, а здесь я пущу на тряпки. В общем, сегодня у меня настроение просто ниже плинтуса, и я понимаю, что мои беременные гормоны дают о себе знать. Но, если честно, правда, я очень расстроилась, потому что я надеялась, что мы сегодня все сделаем окончательно, наконец-таки, дождемся публикации нашей свадьбы и потом распишемся. Но нифига! Я сегодня поняла, что итальянцы реально ленивые настолько. В общем, если начинать с самого начала, то когда мы брали справку в Палермо в генконсульстве, я у 2 девушек спросила, нужно ли покупать марку Добола и легализовать эту справку, потому что легализацию могли сделать они именно в консульстве в Палермо, в российском. Мне девушка сказала, что вам больше ничего не надо, от нас больше точно ничего не нужно, просто с этой справкой в коммуну подаете документы и расписываетесь. Окей. Ну, я, в принципе, читала эту систему в интернете, думаю, ну, возможно, на Сицилии немножко по-другому, потому что в каждом регионе Италии свои, скажем так, порядки. И набор документов у вас могут попросить абсолютно разные. Вот, позавчера мы пришли в коммуну, и да, нам понадобилось легализовать данную справку, поэтому мы сегодня ездили в Трапани, мы купили эту марку, мы легализовали эту справку, мы гуляли 1,5 часа по городу, смогли бы сделать все намного раньше, потому что мы встали в 7 утра, в 8 утра мы уже выехали, даже чуть раньше, поэтому, ну, вообще трындец, если честно. И в итоге мы успеваем в коммуну, потому что коммуна принимает до часу, приходим, сдаем документы. И нужно было копию документа, подтверждающего личность моего мужчины. И прикол в том, что 5 минут до этого девушка, которая принимала документы, у нее в 10 сантиметрах буквально находился принтер. Она мне сделала копию моего свидетельства о рождении, точнее перевода свидетельства на итальянский язык, и дала мне, чтобы у меня была копия. Но спустя 5 минут документ, подтверждающий личность моего жениха, она сделать копию не смогла. До конца рабочего дня у нее оставалось полчаса, и она сказала, ну, в общем, ладно, приходите в понедельник. У меня реально просто нет слов, я не знаю, я, честно говоря,
Вот ты вроде бы сделала уже что-то, да, мы съездили, мы легализовали справку, мы купили эту марку, все, но до конца не доведено. И по факту нам нужно припереться еще в 3-й раз, чтобы завершить самое элементарное, подать документы на брак. Я не знаю, у меня сегодня вообще просто ужасное настроение, я уже напилась чаю, наелась мороженого, но что-то мне вообще не помогает вообще. Мои беременные гормоны, видимо, решили тоже со мной поиграть. В общем, я надеюсь, что в понедельник мы добьем до конца эту ситуацию, потому что я, если честно, уже устала. Я реально хочу определенности, я хочу вот завершить начатое дело. Я не люблю вот это вот, когда что-то у тебя не закончено, и вот это, нет, знаете, вот этого чувства удовлетворенности, это вообще просто трындец. Так что, итальянцы, вы ленивые до жути просто. Я думала, что у нас, когда куда-нибудь придешь, какие-нибудь бумажки подавать или еще что-нибудь, там все не спеша, знаете, здесь присела, туда отошла, там посоветовалась, тут отксерила, то есть как бы на процедуру там в 5 минут у нее там уходит 20. Но эти крутые, еще крутые, это прям вообще самая настоящая круть. В общем, да, на этом я закончу данный влог. Я надеюсь, что он более-менее будет интересным, хотя он так собран из маленьких кусочков и моей тренировки. Завтра хочу после съеденного мороженого сделать тренировку, потому что, судя по этому платью, я поняла, что большей частью у меня пока что округляется вверх. И я хочу более-менее, не то чтобы подсушить, но немножко еще подкачать руки, спину и боковые вот эти мышцы. Так что завтра тоже засниму для вас тренировку. Я надеюсь, что они вообще кому-то интересные. Вот, так что да, на этом огромное спасибо всем, кто посмотрел этот влог. И увидимся с вами в следующих видео. Всем пока.